обязан поделиться этой красотой. Вот наша визуализация, вот то, что у нас получилось. Сделали все это с декоративной штукатурки. Это должна была быть изначально конструкция с гипсокартона и облицованная плитка широкоформатная. Поменяли концепцию, сделали из декоративной штукатурки. Рисунок выглядит единым тоже полотном, без стыков. В широкоформатной плитке, возможно, с такой шириной были бы где-нибудь стыки. А это все одним полотном, одним рисунком. Изначально был вот образец такого формата, но захотели чуть потемнее и убрать активность белых. Получается вот так вот.